Кстати, на будущее, ребятки, у кого техника, смотрите, на батарейках, то есть, чтобы не сливать деньги постоянно на батарейки. Вот. Есть форматы батареек, которые заряжаются. Очень удобная штука. Регулятор зарядки от 300 до 1000 миллиампер. Под, ну, разного рода аккумуляторы. Очень-очень удобно, очень выгодно. Ну, просто я покупал, это у нас Украина, по 300 гривен есть аккумуляторы. АА формата, в частности. Я купил по 150. Вот. Ну, это уже они себя как бы оправдают. Ну, вот он небольшой лайфхак тоже.